Ну что, мои друзья, давайте выполним еще какое-нибудь интересное задание вместе с Машей. Совсем меня на этой речке комары заели. Пойдем в другое место. Давай проверим, как тут наши пчелки поживают. Пчелки поживают замечательно. Куда еще нам можно сходить? Ой, что это, зайчик? Ой, Куда он Мишка, побежал? по-моему, у тебя зимняя шапка убежала. Разве это зимняя шапка? Пойдем на речку сходим. Такие книжки мы уже теряли. Какие еще Ой, задания ну что могут же быть я у нас здесь? наделала? Теперь все странички уплывут. У Мишки в корзинке много всяких штуковин, чтобы ловить рыбу. Только он не всегда выбирает нужное, потому что очень занят и все время глядит на поплавок. Давай поможем. Вот что Чтобы нам нужно. правильно выбрать снасти и наживку, тебе нужно читать половинки слов и собирать из них целые слова. Только будь внимательным и составляй слова, которые существуют. Ты можешь собирать любые слова, но если составишь слово, которое Маша показывает на картинке, Мишка поймает большую рыбку. Чтобы составить слово из двух половинок, по очереди нажимай левой кнопкой мыши на каждую половинку. Чтобы отменить выбранную половинку, нажми на нее мышкой еще раз. Жук. Нам нужно жука поймать. Жук? Нет, это Ах, неправильное слово. неправильно. Давай попробуем еще раз. Показывай, Маша, картинку. Ну это же ведь жук. Как нам поймать жука? Жучок надо набрать. Жучок. Вот так вот. Отлично. Эта рыбка такая большая. Обратите внимание, когда мы неправильно называем буковки, наш Мишка вылавливает порванный ботинок или башмак. На экране ты А нам увидишь нужны закладку. красивые рыбки. Нажми на нее, чтобы увидеть полезные кнопки, которые помогут тебе играть. Ну что, давайте попробуем составить слово зайчик. Яц. Ой, она уже убрала зайчика. Банан нам нужно составить. Ну давайте попробуем банан. А где же остальное слово? Может, бака? Нет. Банан. Вот. Молодец, мы поймали большую рыбку. Большую-пребольшую, да? Ну, молодцы. Ух ты, что это такое? Это рюкзак. Давайте внимательно посмотрим, как же нам составить слово рюкзак. Может быть, нам нужно начать вот так вот. Зак. Ой, а Маша уже убрала рюкзак. Мы теперь будем собирать какое-нибудь другое слово. Заяц. О, в прошлый раз у нас не успели его собрать. Теперь у нас все получится. Слово заяц. Отлично. Эта рыбка Молодцы. такая большая. Просто Что-то огромное. совсем пустая корзинка получается. Добавим немного. Ух ты! Сколько у нас еще много новых слов. Пчела. Ну, прямо глаза разбегаются. Как же мы выберем слово пчела? Может быть е. А дальше как? Что-то это совсем на рыбку не похоже. Чел. Не похоже на рыбку. Мы словили башмак. Не расстраивайся, Маша, у нас все получится. Показывай новое слово. Ёлка. Попробуем сложить Е-л-ка. Ёлка. Молодцы. Молодец, мы поймали Вот нам дали большую новую рыбку. Большую-пребольшую. Золотую. Что ты нам еще покажешь? Рюкзак. Теперь мы не ошибемся. Чтобы правильно выбрать снасти и наживку, тебе нужно читать половинки слов и собирать из них целые слова.
Только будь внимательным и составляй слова, которые существуют. Ты можешь собирать любые слова, но если составишь слово, которое Маша показывает на картинке, Мишка поймает большую рыбку. Чтобы составить слово из двух половинок, по очереди нажимай левой кнопкой мыши на каждую половинку. Чтобы отменить выбранную половинку, нажми на нее мышкой еще раз. Ну, давайте попробуем составить слово «пчела». Вот. Рюкзак мы, кстати, опять не успели Эта рыбка собрать. такая большая. Пока тетя нам объясняла, что и как делать, Маша убрала рюкзак. Что это такое? Может быть, это тетрадь? Попробуем собрать слово «тетрадь». Тетрадь. Вот оно. Ну, молодцы. Молодец, мы поймали большую рыбку. Ты молодец, смотри, сколько рыбки наловили. Если захочешь, мы еще раз на рыбалку сходим. Я думаю, нам еще нужно словить несколько рыбок. Еще не полностью закончено. У Мишки в корзинке много всяких штуковин, чтобы ловить рыбу. Только он не всегда выбирает нужное, потому что очень занят и все время глядит на поплавок. Давай поможем. На экране ты увидишь закладку. Нажми на нее, чтобы увидеть полезные кнопки, которые помогут тебе играть. Ну что, у нас кубик получается, да? Кубик. Второй раз у нас всегда получается Отлично. быстрее выполнять Эта рыбка задания, да, такая ребята? большая. Теперь мы не будем ловить башмаки, мы будем ловить одних рыбок. Рыба. Рыба. Читайте по слогам, дети. Молодец, мы поймали большую рыбку. Звездочка. Звезд. Да. Звезда. Мы поймали звездочку. Отлично, эта рыбка такая большая. Что-то совсем пустая корзинка получается. корзинка, всё Добавим хорошо. немного. Ух ты, сколько всего добавилось. Пила. Нам нужна пила. И что же в конце? Пила. Вот, пила. Отлично, эта рыбка такая большая. Так, давайте посмотрим еще. Так, что же это такое? Может быть, это каша? Чтобы правильно выбрать снасти Так. и наживку, Ша. тебе нужно читать половинки слов. Молодец, мы поймали большую рыбку. И покушали кашки. Давай новое задание. Листок. Листок. Вот, мы ни разу не ошиблись. Отлично, эта рыбка такая большая. Ты молодец, смотри, сколько рыбки наловили. Если захочешь, мы еще раз на рыбалку сходим. Все, мы словили всю рыбку. Маша довольна, и мы тоже довольны. Давайте посмотрим, какие задания мы с вами выполнили и что нам еще предстоит. Нажми на эту кнопку и увидишь, чему вы с Машей и Мишкой уже научились. Давайте Здесь посмотрим. ты сможешь посмотреть, в какие игры вы с Машей и Мишкой уже играли, а в какие нет. А когда ты справишься со всеми заданиями, получишь приз. Это задание мы уже выполнили. А если мы выполним все задания, получим приз. С этим заданием мы еще не справились. Но это Справились, только да? пока, потому что у нас все обязательно получится. Вот так вот, ребята, что мы здесь видим, что мы с вами... Это задание мы уже выполнили. Да, А мы если мы разгадали. выполним все задания, получим приз. Это задание мы уже выполнили. А если мы выполним все задания, получим приз. Да, мы насобирали много пчелок, посадили их в улье и насобирали меда. Составили много новых интересных слов с разнообразных букв. Помогли нашему Мишке наловить много-премного вкусной рыбки, которую обязательно потом выпустили обратно в речку. Еще одним нашим заданием было решение простых математических примеров. Когда Маша уронила
учебник в воду. Нам приходилось вылавливать странички и составлять правильно примеры. Давайте вернемся на речку и в следующий раз продолжим вместе с Машей решать все возможные задания. Ну а пока, ребята, пока.